Как хорошо, когда дома скрывает тень деревьев, и окна светятся сквозь ветви и листву, и осень мокрая струит поток свой слезный по крыше скользким в водосточную трубу. По глине вязкой, по траве увядшей, с послушным другом мы гуляем налегке, а на столе моем бардак, лежит тетрадка с кляксы, и книги старые пылятся на тахте. И день и ночь я жду с тобой встречи, о, муза добрая, ко мне ты снизойди. Вдохни в меня источник новой речи, и мысли с чувствами во мне соедини. Ну что, мой друг, держи кусок тефтели, пошли мыть лапы и валяться на постели.